Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире ЛАТО-24, программа «Еще не вечер». В студии работаю я, Вера Черникова. Конституционный закон о выборах президента и депутатов Джугурку-Кенеша принят парламентом. Закон, инициированный президентом Садыром Джапаровым, предлагает отказаться от практики партийных выборов и перейти к смешанной системе. Но по предложению депутатов было решено применить преференциальную систему, когда избиратель выбирает не только партию, но и кандидата в ее составе. Более подробно об этом мы поговорим с членом ЦИКа Узарбеком Джилкыбаевым. Сегодня он гость нашей студии. Здравствуйте, мы приветствуем вас в студии ЛАТО-24 в программе «Еще не вечер». Я бы хотела, чтобы вы нам рассказали о том, чем законопроект о выборах президента и депутатов Джугурку-Кенеша, инициированный президентом, отличается от варианта, который уже принят был парламентом в третьем чтении. Спасибо за вопрос. Это новый, не новый, а внесен изменения в Конституционный закон о выборах президента и Джугурку-Кенеша, депутатов Джугурку-Кенеша. Правильно заметили, эти изменения предложил президент страны Садыр Джапаров. Там было предусмотрено из 90 депутатов нового созыва, из 90 депутатов 35 по одномандатном мажоритарной системе и 55 депутатов по пропорциональной системе по единому округу по всей республике было. Но в ходе обсуждения в парламенте некоторыми депутатами было предложено изменить жесткий партийный список, можно сказать, закрытый список. Это когда было за партию только голосовать, имели право избиратели, но не имели права внутри партии выбирать кандидатов. И депутаты предложили преференциальную систему. Это что значит преференциальная система? Это та же пропорциональная система. 54 кандидата будет внутри партии. И за каждого кандидата теперь могут избирать избиратели по всей республике. Это единый округ. Получается, будет на этих выборах, предстоящих выборах, будет 2 бюллетеня. Один бюллетень по мажоритарной системе, по округам, 36 округов. Сейчас я коротко расскажу вам про эти округа. И там будет фамилии кандидатов по мажоритарной системе. За определенного кандидата будет голосовать избиратели. А когда уже второй бюллетень, это по пропорциональной системе, тогда за партию будет голосовать, и внизу будут такие квадратики с цифрами от 1 до 54. И во время предвыборной агитации кандидаты будут себя агитировать, пропагандировать, чтобы избиратели выбирали именно эту партию, его партию, и внутри партии еще именно этого кандидата. Получается, чтобы избиратели были очень внимательными при выборе. Если за партию отдают голос и за кандидата, если не отмечает, то бюллетень является действительным и засчитывается за общий партийный котел, можно сказать, чтобы партия преодолела 5% барьер. И в начале, когда президент внес изменения в закон в парламент, там предусматривалось 3% барьер. 3% было. Президент предлагал. Да, президент предлагал. Но в ходе обсуждений во втором чтении депутаты предложили поднять этот барьер, порог до 5%. И приняли в 5% виде. Сейчас, чтобы партия пройти в парламент, она должна набрать 5% и более количества избирателей, голосов избирателей от принявших участие избирателей в общем. А по мажоритарной системе там по простому большинству. Вот 10 кандидатов участвует, кто больше голосов набрал, тот и становится депутатом. Не будет никакого второго тура, первый тур, один тур и все. И еще хочу дать информацию, что если после избрания депутатом, этот депутат, если уйдет на другую должность, работу, несовместимую с деятельностью депутата, то он, соответственно, уходит с поста
ну, слагает мандат, сдает мандат. Тогда проводятся новые выборы. То многие спрашивают, то кто занял второе место, третье место, они могут прийти. Такого нет, то обязательно в этом округе будут новые выборы. И по 36 округам хочу рассказать, из-за чего сложилось 36 мандатов. А не 35, да, как Да, предлагал да. президент? Да, да, да. Там по нашему административному делению тоже смотрели. 7 областей и 2 города есть у нас. И получалось 3 миллиона 600 с чем-то тысяч избирателей на сегодняшний день есть. И когда поделили, получилось на один округ 100 200 избирателей. 100 200 избирателей. Законом предусматривается плюс-минус 20%. Получается от 80 тысяч до 119 тысяч можно, если в этом создать округ. И округа должны быть едиными. Что это значит? Ну, чтобы два района можно... Да, территориально едиными, чтобы кусками там в другом районе где-то там одно село добавить. В этом округу такого не должно быть. И в едином административном делении должно быть. А были ли какие-то сложности при административном делении по округам? Сложности есть и на сегодняшний день, но мы это обсуждаем. Сейчас есть межведомственная рабочая группа по определению округов. Но в итоге Центр избирком, члены Центра избиркома, мы примем решение и будем создавать округа. Но на сегодняшний день обсуждения идут. Но в основном уже по многим областям уже вопросы решенные. Есть некоторые территории, где и территориально как-то невозможно получается, и по количеству избирателей. Ну, это решаемо. Итак, значит, предстоящие выборы в Джугурку-Кенеш будут проводиться по смешанной системе, да, мажоритарной и пропорциональной. Да. Скажите, пожалуйста, кто будет выдвигать кандидатов? Правильный вопрос. По мажоритарной системе, это одномандатники, 36 округов, субъекты выдвижения – это политические партии и граждане, имеющие активное избирательное право. Самовыдвижением они могут избираться. Ну, граждане могут самовыдвигаться. Есть залог избирательный для одномандатников, это 100 тысяч сомов. Каждый кандидат 100 тысяч сомов, и определенные требования есть законом. Например, раньше было, помните, 21 год должно было исполниться гражданину, чтобы он имел активные политические избирательные права. А сейчас 25 лет. С 25 лет кандидат там, может быть гражданин Кыргызской республики, которому исполнится 25 лет в день голосования. А ценз оседлости учитывается? Ценз оседлости нету. Он гражданин Кыргызстана, и все. Потом один момент. Еще какие требования к кандидату? Вы сказали, раньше было 21 год, сейчас 25. Да. И потом по поводу того, нужно ли иметь высшее образование. Да. Сейчас раньше было необходимости не было о наличии высшего образования, а сейчас уже в законе уже есть требования о наличии высшего профессионального образования. Тоже есть. Вы говорили, для граждан, да, это 100 тысяч сомов избирательный залог, а для политических партий? Сейчас я одномандатный рассказал. Теперь о выдвижении по пропорциональной системе. Здесь имеют право только выдвигать политические партии. Они представляют в ЦИК свои списки своих кандидатов. И раньше, помните, было по старому варианту закона было 5 миллионов сомов избирательный залог, а сейчас 1 миллион сомов. Это снизилось. На что это повлияет, снижение избирательного залога? Новым партиям, молодым партиям, молодые политики могут участвовать. 5 миллионов сомов и 1 миллион сомов есть ощутимая разница. Раньше, как говорилось, только богатые имеют право участвовать или там проходить парламент. А сейчас уже многим это под силу.
мне кажется. Мы говорим о том, что преференциальная система голосования поможет избежать внутрипартийную коррупцию. Но сейчас уже эксперты отмечают, что есть определенные риски. На ваш взгляд, какие они? Ну, во-первых, это уже два бюллетеня представляется гражданам, избирателям. Два автоматически считывающие урны будут стоять. Потом сейчас ведутся активные переговоры с компаниями, которые установят программу подсчета голосов. Но итоги голосования все равно будем принимать после ручного подсчета. Есть некоторые риски, но я, скажу так, уверен, что мы уложимся в срок. Ну, пока еще не назначены выборы, но президент как назначит, то таких рисков как бы по счету, мне кажется, не будет. Ну, работа идет, активная работа, днем и ночью работают ребята в этом плане. Другие риски сегодня вот с представителями медиа сообщества разговаривали, там, со специалистами разговаривали. Просто избирателю будет трудно определять, тот же кандидат, свой кандидат или нет, потому что там будет только цифры. И представьте, если 20 партий участвовать будет, то по 54 это более 1000 человек кандидатов. И каждый кандидат будет по телевидению, там свою цифру будет они пропагандировать, агитировать. Например, Иванов 5-й с этой партии, Петров 5-й с этой партии или 7-й там. И кто-то будет на эти цифры же акцентироваться уже, не на фамилии же, на цифры будет акцентироваться. И, может быть, избирателям будет чуть-чуть трудновато определяться. Но есть время, и это уже работа кандидатов, политических партий, донести до каждого избирателя об информации о себе. То, что касается мажоритарной системы, скажите, пожалуйста, сколько кандидатов может быть выдвинуто в одном округе? Ограничений нет. Ограничений нет. Сколько кандидатов выдвинется, столько и будет. Ограничений нет такого. Получается, допустим, если человек проживает в определенном избирательном округе, у него будет список своих кандидатов, за которые он будет голосовать. Другие жители другого округа, они будут голосовать и знать своих кандидатов, да, которые избираются по их округу. Но все жители нашей страны должны знать, какие политические партии принимают участие в выборах, названия всех, допустим, 20 партий, и в то же время ориентироваться еще по спискам политических партий, кто туда входит. Так ли это? Вы абсолютно правы. По мажоритарной системе понятно. Один округ, там 2 района могут быть, или там город с районом могут быть. Ну, округ создали, и там свои кандидаты. А когда по пропорциональной системе, по партиям, то и по партиям надо определиться, и по кандидатам. И избиратель и в Караколе, и в Исфане, и в Таласе, и в Нарыне могут избрать одного и того же кандидата. Вот так и, мне кажется, новые лидеры появятся. Ну, это тоже хорошо. Так сколько кандидатов будет вообще участвовать, получается, в выборах? Вы сказали, вот 20 политических партий, в каждой партии по 54, плюс еще у нас одномандатные округа, и в общей сложности мы должны держать в голове где-то около 2000? Ну, не менее 1000. Ну, 20 партий, это я так примерно говорю. Ну, может быть, 10 партий, может быть, 30 партий. Это тоже никто не знает пока. Все активно готовятся, наверное, политические партии к участию в выборах. По одномандатникам тоже никто сейчас не знает, сколько кандидатов будет. Ну, в среднем берем по 10 кандидатов, наверное. Ну, может быть, где-то 5 кандидатов будет, может быть, где-то 15 кандидатов будет. Ну, не меньше 1000 кандидатов. И раньше тоже так было. Например, прошлогодние выборы 17 партий, да, наверное, участвовало. И по 120 человек, если взять, то около 2000 кандидатов было. Но из них активно участвовали первая двадцатка, можно сказать. У кого были шансы. И первая двадцатка активно работала с избирателями, агитировалась. Получается 17 и 20, если первая двадцатка, то 350 человек. А сейчас
кто первым в списке стоит и кто 54-м, у всех равные права, Ну, равные что вы возможности. думаете об Равные этом? возможности. Но это закон. Будем исполнять закон. И Ну, вы правильно сказали, появятся новые лидеры. Это здорово. Но как вы думаете, вот лидеры партий, которых хорошо знают, не уйдут ли они из партии, чтобы быть вот самовыдвиженцами, например, и баллотироваться уже в одномандатных округах? ну, и есть такая возможность, и есть такая версия тоже. И некоторые лидеры будут по одномандатным округам выдвигаться, а партию предоставит площадку для новых, молодых лидеров, может быть. И есть такие риски для партийных лидеров, боссов, можно сказать. Даже если лидер партии наберет, может быть, определенные голоса, и он может не пройти, потому что другие члены партии, может быть, больше голосов набрать. Это тоже риск для партийных лидеров. Но они к этому сами шли и пришли к Но такому решению. предвыборная борьба обещает быть жаркой, да? Если будет принят вот этот закон, подписан президентом, потому что, с одной стороны, политические партии будут лоббировать свои интересы, а с другой стороны, самовыдвиженцы. Вот скажите, пожалуйста, что будет? Вот не загасят ли политические лидеры и интересы партии вот самовыдвиженцев? Нет, любые выборы проходят очень жарко. Даже местные выборы, даже Аильного Кенеша, там на том же округе, на том же участке, они идут очень жарко, можно сказать, да. А выборы в парламент это само собой. Ну, закон уже подписан сегодня президентом, и она вступает в силу с сегодняшнего дня. Уже обсуждений нет. Не будет обсуждений. Например, все говорили, многие, что, может быть, президент применит право вето, чтобы там некоторые пункты изменить, может быть, предложить. Ну, такого не будет. Уже закон принят. Теперь ждем указа о назначении выборов. В какой день будут проходить выборы. И я же до этого сказал, что по одномандатникам в мажоритарной системе имеет право выдвигать и партии. И сами граждане, избиратели, граждане могут выдвигаться самовыдвижение и партии. И партии будут активно участвовать. И там конкуренция будет, мне кажется, и между кандидатами и партиями, и между партиями. Победит сильнейший? Ну, обязательно победит сильнейший. И я призываю всех политических сил, всех активных граждан, всех кандидатов, которые намереваются участвовать в выборах, чтобы все придерживались тех правил, которые в рамках закона, чтобы не перешагнуть закон и чтобы не привести своими действиями к каким-то негативным последствиям, деструктивным действиям, чтобы не привело это все. Ну, чтобы все было в рамках закона. И люди, которые, человек, который хочет стать политиком, он должен иметь и политическую культуру, уважать своих оппонентов. Призываю, чтобы выборы прошли в таком позитивном тоне, и чтобы все хотят служить народу, государству. И эта служба должна быть в позитивном русле и во благо народа действительно была. Прокомментируйте, пожалуйста, 5% порог. Как он повлияет на ход и на результаты выборов? Ну, примерно, если 2 миллиона избирателей будет участвовать, то этот 5% порог будет являться 100 тысяч голосов. Ну, те партии, которые набирают больше 100 тысяч голосов, значит, примерно это 5%, те проходят. А потом уже внутри будет деление мандатов. Сколько мандатов какая партия получила. Те партии, которые не добирают 5% голосов, они остаются. И поэтому все партии, все кандидаты будут активно участвовать в привлечении избирателей в процесс голосования. Скажите, пожалуйста, вот в
каком случае могут быть отменены результаты голосования и что последует за этим? Ну, надеюсь, такого не будет. Но если есть явные правонарушения, избирательное законодательство нарушения, если в общем отменить выборы — это очень сложный процесс, сложные процедуры. Можно отменить список кандидатов, регистрацию кандидатов, если тот или иной кандидат будет нарушать закон, снять с предвыборной гонки кандидата. Но, в общем, отменить выборы — это, мне кажется, сложный процесс. Поэтому давайте не будем о плохом думать, будем о хорошем и будем призывать политические силы участвовать в выборах в позитивном русле, в конструктивном. Ну, вначале вы сказали, что если уже депутат уходит из парламента, то его место не может занять тот, кто был по списку, да, следующим. Нужны новые выборы. Это касается и мажоритарной, и пропорциональной системы Только выборов? мажоритарная Только система. мажоритарной. Да, только мажоритарная. Не списка, а просто мажоритарная система. Депутат ушел, там списков нету, там каждый кандидат за себя. А по партийным, пропорциональной системе, также, если депутат уходит, за ним кто был по гендерному принадлежности, если мужчина депутат уходит, то мужчина проходит, если женщина, то вместо женщины женщина проходит депутат. И сейчас законом предусмотрено 30%, не менее 70% одного пола должна быть, значит не менее 30% должно быть другого пола. Например, в одной партии только одни женщины, чтобы такого не было. Или одни мужчины, там, например. Ну, а лица с ограниченными возможностями здоровья – это обязательное требование, чтобы такие лица входили в список политической партии? Да, требования есть не менее 2 человек ЛОВЗ, и из них один из них должно быть первой 25 этих кандидатов. И также с национальными меньшинствами. Из других национальностей не менее 15%, и из них тоже там 25, первые 25 кандидатов должно быть именно представлено. Значит, выборы – это процесс, когда есть кандидаты, но есть и избиратели. Избиратели, они тоже участвуют в выборах, и уже сейчас им нужно подумать о том, где они будут голосовать. Ведь принята жесткая мера, что проголосовать можно будет только по месту прописки или же регистрации физического проживания. Так ли это? Да, вы очень хороший вопрос подняли. Сейчас обращаюсь к избирателям. Уважаемые избиратели, проверьте себя в списках избирателей. Это вы можете посмотреть в электронном виде, зайдя в сайт Центра избиркома, Тизме.gov, тоже можно зайти, посмотреть и уточнить себя в списках. Потому что сейчас по мажоритарной системе избиратель должен быть представителем этого местного сообщества. Что значит местного сообщества? Этого округа, избирательного округа. Он должен там быть прописан или зарегистрирован там. И в течение 90 дней за дня выборов он должен быть себя проверить. Но если какие-то неточности есть, то до 15 дней до дня голосования они могут себя проверить в списках и уточнить, изменения внести там. И как раньше было, форма 2, такого сейчас нет. Большое вам спасибо, за что нашли время прийти к нам в студию, ответить на наши вопросы. Уважаемые телезрители, напоминаю, что мы беседовали с членом ЦИКа Узарбеком Джилкыбаевым. Оставайтесь на Лото 24. Всего доброго.